Пока Димка сейчас готовится к тому, чтобы снять планчики автомобиля, про которые я вам сейчас расскажу, я вам сейчас как раз таки покажу секс на колесах. Мы приехали на автосалон в Женеве благодаря нашим друзьям Panasonic, Renault, Subaru, Mitsubishi, Suzuki, Audi, Volkswagen и Peugeot Citroën. Буду говорить как есть. Я сегодня обошел на Женеве очень много всевозможных стендов и чаще всего прошла презентация, люди прибежали к машине, пофоткали, поснимали и дальше разбежались и машина совершенно пустая. Чаще всего так бывает. То есть подходи с ней, что хочешь, хоть уезжай на ней. Но есть автомобиль, который я вам сейчас покажу, вокруг которого постоянно куча народу. И, собственно, сейчас мы посмотрим на Volkswagen Arteon. Это мировая премьера, то есть это не дубляж уже. Если на Golf, который я вам сейчас тоже покажу, мы уже смотрели на Майорке, то вот это совершенно новый автомобиль. Такого еще нигде не показывали. И, собственно, это приспортивленное купе-седан, э, седанное купе от Volkswagen. Это уже третий, хотя по факту так, если говорить, второй автомобиль премиум-класса. А Volkswagen есть, у нас уже старенький Fayeton, есть Fedion, который для рынка поднебесной И вот теперь Arteon, который, как бы, перерос из Volkswagen CC, но не стесняясь того, подчеркивает, что это совершенно другой автомобиль, потому что он стал шире, больше, в салоне намного больше места. В общем-то, это совершенно другой автомобиль в кузове лифтбэк. На самом деле, то есть, это не седан. Если мы откроем багажник, то видим, что здесь все хорошо. И даже если вам вдруг такой автомобиль нужен из соображения практичности, то он вам тоже подойдет. Самое интересное, конечно же, это нереально красивый автомобиль. Он всем своим видом подчеркивает то, что он как бы дорогой, он устремленный, он агрессивный, он стильный, он солидный. На нем, блин, хочется где-то появиться. Но я сразу же скажу, что вот, к примеру, в Украине он будет продаваться только в двух практически топовых, то есть топовой и предтоповой версиях. Самая базовая из них, ну, то есть вы понимаете, это не базовая вообще, это вот предтоповая как бы. Она будет стоить от 43 тысяч долларов. Это с кучей дополнительных уже функций, как head -up всевозможные ассистенты, которые мы, про которые мы рассказываем в ведро-шоу. И мы сюда доехали, уже проехали 3000 километров. Они просто нереально крутые. И это все будет стоить от 43 тысяч долларов. Это на самом деле очень и очень лояльно, как по мне. Сразу расскажу вам про агрегаты, которые будут с ним устанавливаться. Это 4 двигателя в сумме, 2 дизельных, которые, к сожалению, в Украину на сегодняшний день поставляться не будут. Хотя, кстати, эта малышка как раз таки с дизельным двигателем. Мне кажется, что это связано только с тем, что вы, дорогие мои, не интересуетесь Volkswagen почему-то именно дорогими, с дизельными двигателями. В Украину он будет пока что поставляться с двумя бензиновыми тса двухлитровыми, один на 190 лошадиных сил и один на 280. И они будут доступны или в паре с 6-ступенчатой механикой, или с 7-ступенчатой DSG нового поколения, уже с мокрым сцеплением, в которой никаких проблем быть не должно. Циферки я себе поотмечал, поэтому, с вашего позволения, зачитаю. Но вот интересно это сравнение с CC. Он добавил 60 мм в длину к CC. Колесная база возросла на 131 мм, ширина на 13 мм, высота на 6 мм. То есть машина стала и шире, и длиннее. Багажник, кстати, тоже вырос, как я сказал кузов лифтбэк и даже вот при разложенном втором ряде сидений, его объем составляет 580 литров, то есть он на 48 литров больше, чем у последнего CC. Из конкурентов можно отметить BMW 4 Grand Coupe и Audi A5 Sportback. Но это конкретно в таком типе кузов. А если мы будем говорить еще про класс, то есть BMW 5 серии и Mercedes E-класса. Опций здесь настолько много, что запомнить сразу все, наверное, и нельзя. К примеру, груро к примеру, электрорегулировка регулировка, очень тяжелое слово. К примеру, рек... Ректорегулировка, это трохи, другое. К примеру, электрорегулировка сидения в 4, 4 Блин, сколько терминов. К примеру, электрорегулировка сидения в 14 плоскостях. Массаж, вентиляция и вообще все, что угодно. Кстати, это можно заказать и для переднего пассажира. Естественно, здесь... Добрый день. Естественно, здесь есть бесключевой доступ, здесь есть возможность открыть багажник при помощи проведения ногой под бампером. Здесь есть head-up дисплей, здесь он у нас расположен. Есть возможность заказать вот такую цифровую приборочку, очень крутая, она сегодня доступна уже и в Гольфе, и в Тигуане, и в и Вот теперь она и В Артеон добралась Почему я говорю вот теперь? Потому что по факту это переросток ЦЦ. Здесь есть новая уже мультимедийка. Естественно, адаптивный круиз-контроль, который работает уже до 210 км в час, ассистент движения пробка. Ну, в общем, куча-куча всего. Все это, естественно, с кожей алькантары. То есть нищебродских комплектаций нет в принципе этого автомобиля. Если вы захотите себе купить, вот с этими, ну, к сожалению, не купите. То есть, сэкономить на этом автомобиле не получится. Кстати, как и в ЦЦ, и в Битле, мы видим, что рамки в двери нет, и когда ты ее закрываешь, стекло до поднимается. То есть как только ты дверь открываешь, стеклышко приопускается, и потом ты уже открываешь дверь. Но выглядит на самом деле очень стильно. Ну если тот красненький Артем был просто красивым, то вот Airline, про который я говорил. Я, наверное, не буду подбирать слов даже, чтобы описать это. Потому что машина просто нереально крутая. И в Airline вы получаете еще и вот это вот все в салоне. Отделочку, естественно, фирменный обвес. Да, вы за это платите деньги, но поверьте, это того стоит. Мы вот ехали сюда и рассуждали про Airline у Тигуана, и я пришел к выводу, что все-таки стоит. Так здесь это тем более. То есть у Тигуана все-таки ты думаешь, ну, блин, внедорожье все-таки или стиль, ну как бы кроссовер. А здесь, блин, здесь по-любому стиль. Кстати, диски в базе будут доступны 18-дюймовые, а опционально можно заказать 19- и 20-дюймовые. Ну и продолжая тему нищебродства, здесь ни галогена, ни не будет, только диодная оптика спереди, сзади. Ну, в общем, все по самому-самому высшему классу, чего и стоило ожидать. Все-таки смотрим не на пол, а не на гольф, а на большой, можно сказать, ну, ну не представительский, но солидный и длинный и большой автомобиль можно ли открывать капот вот прямо сейчас мы и узнаем пока что не заломали не заломали еще жив окей okay. не только жив еще и помогли thank you. кстати открыв капот вспомнил про вот этот ништячок если вы помните в прошлом году рассказывал вам в тигуане они только появились и вот теперь они я так понимаю стоят во всем модельном ряду это такие газовые упоры, хотя можно сказать, что это взрыватели, которые поднимают капот при столкновении на небольшой скорости, по-моему, до 40 или до 60 км в час. То есть, когда есть вероятность, что вы сбили пешехода, чтобы он не ушатался об твердые агрегаты под капотом, капот приподнимается и, соответственно, служит подушкой. Но ну, и пешеход выживает, скорее всего. Артеон будет продаваться, как я сказал, в Украине. И сегодня, 7 марта 2017 года, и уже через 4 месяца он будет доступен в Украине. Офигенно. Ну а пока что посмотрим на гольф, который мы уже видели на Майорке, как я вспоминал. Но я вам сейчас рассказываю про него именно для того, чтобы вы понимали, что начался процесс предзаказа его в Украине. Что хочу сказать, что ознакомившись с некоторыми, я не буду сейчас тыкать пальцем в кого-то, но с некоторыми конкретно обновлениями автомобилей на этом автосалоне, я могу сказать, что многие вот именно поколения, обновления в поколение были менее значительными, чем гольф, который, ну, Volkswagen не называют даже фейслингом. То есть это не рестайлинг, это, ну, это рядовое обновление, как бы машинка уже там 3-4 года на рынке, и, соответственно, ну, надо что-то приносить. Но когда я на ней покатался, ты понимаешь, что там как минимум совершенно новый двигатель. То есть 1,4-литровый был полностью изъят уже из линейки, теперь будет, э, у нас он допродается, но будет доступен именно полутора литровый двигатель, 150-сильный, я на нем катался, двигатель реально мне понравился. Это здесь про бензин я говорю. Также будет линейка дизельных двигателей. У него обновились системы. Адаптивный круиз-контроль получил новую версию. Теперь он может, во-первых, отслеживать пешеходов. Во-вторых, он может работать до 210 км в час, что очень круто. Все ассистенты, новая мультимедийная система. Кстати, мультимедийная система даже в базе. Если раньше это был просто монохромный экранчик, то сегодня у вас будет вот такой экранчик даже в базе. Что, э, ну, не такой, а 6, по-моему, 5-дюймовый, а в топе он 9,7 или что-то такое дюймовый. А вот это, то, чего у нас, к сожалению, нет, я не знаю, будет ли нет, Golf, all track. Я вот вам рассказывал, что для меня идеал практически идеал это GTD вариант. Он едет, он практичный, он экономичный, он красивый. А если вот такой взять дизельный, еще и с обвесом и с клиренсом, и для меня его вот сейчас протрут и... В красном цвете, а все, что в красном цвете, это автоматический конкурент Ferrari. Это очень круто. Мне кажется, что это идеальный автомобиль для меня. Вот на нем давайте посмотрим, что у нас изменилось внутри. К сожалению, появились вот эти вот кнопочки. Честно вам признаюсь, это не самый лучший выход. Лучше, чтобы были крутилочки. Но, тем не менее, это большая мультимедийная система. Это новые, как я сказал, ассистенты. В гольфе наконец-то появилась вот эта цифровая полностью панелька, которую, напомню, можно заказать даже в самый-самый базовый гольф. Ну, естественно, фольксвагеновский комфорт, качество и все вот это мне очень нравится. Немножечко информации для нашего региона и для Украины в частности. Этот гольф можно уже конфигурировать на сайте Volkswagen. У дилеров официальных он появится уже к концу месяца, где его можно будет потрогать, покататься, решить, надо он тебе или нет, и, конечно же, приобрести, если вы захотите. И стоимость будет начинаться от 18 тысяч долларов. 18 тысяч долларов для гольфа, по-моему, не шибко много. Напомню, что там это уже не голая машина, а даже с цветным дисплейчиком. Ну и последнее. Я не знаю, будет это у нас продаваться или нет, но оно здесь представлено. Я вам это покажу. Это Tiguan All Space. И это кроссовер, красивый, мы с ним знакомы, посмотрите ведрошоу, смотрите все 98 видео, которые про него мы уже сняли на канале. Но, в отличие от всех остальных, он с третьим рядом сидений. Но признаюсь вам честно и искренне, что этот ряд не для меня, потому что я тупо продавливаю потолок. Даже при отодвинутом втором ряду, когда там место практически не остается спереди, ну то есть я туда уже не сяду, я здесь сижу вот совсем вот так. То есть на короткие дистанции с вечеринки друзей развести Путешествие только с детьми, то есть здесь только дети. И более того, у меня здесь клаустрофобия развилась, отвечаю. Чувак, я застрял. В общем, друзья, не буду долго вас томить, я и также не буду скрывать. Мне действительно нравится все, что сейчас делает Volkswagen. Без приколов. Спасибо за то, что посмотрели это видео. Если оно вам тоже понравилось, поставьте ему палец вверх. Если Вау. ты здесь первый раз, подпишись на канал. Всем пока. Мы приехали на автосалон в Женеве благодаря нашим друзьям Panasonic, Renault, Subaru, Mitsubishi, Suzuki, Audi, Volkswagen и Peugeot Citroën.